Слово для следующего доклада представляется генетику Ивановой Марьяне Евгеньевне, кандидату медицинских наук, врачу-офтальмологу, директору ООО «Офтальмик», город Москва. Добрый день, уважаемые коллеги, добрый день, друзья. Я признательна организаторам конференции за приглашение принять участие в этом, на мой взгляд, медицинском мероприятии будущего, который реализует подход персонализированный и participative medicine, то есть той медицины, которая отвечает нуждам тех людей, которые страдают определенным заболеванием. В рассматриваемом сегодня случае это аноридия. Хотя доклады ясно показывают, что группа пациентов не только ограничивается аноридией, а и другими врожденными аномалиями, которые связаны с неправильным функционированием гена PAX6 и других генов в процессе эмбриогенеза. Сегодня мне хотелось бы остановиться на организационных и некоторых экономических вопросах генетической диагностики врожденной аноридии. Ген PAX6 был сегодня освещен со всех сторон, и с точки зрения пациента, стоящего перед выбором, с чего же начать с учетом тех возможностей, которые есть у семьи, в которой случилось такое событие, как рождение ребенка с аноридией. И в этом случае наиболее важным нам представляется вопрос долгосрочного планирования тех мероприятий и генетической диагностики, и лечебных мероприятий, и вложений в исследовательские проекты для того, чтобы дать возможность тем людям, которые сегодня страдают аноридией, родить и воспитать здоровых детей. Потому что такие возможности со временем появляются. Поэтому нашим фокусом компании «Офтальмик» является предложение услуг по анализу ситуации и предложению оптимального алгоритма действий в семье с наследственными глазными заболеваниями. Я не буду повторять о том, что было сегодня много рассказано по синдромной патологии. Не работает. Сколько сильно нужно нажимать? Сразу в конец. Вот таким образом выглядит визуализация гена PAX6 в доступной для исследователей базе данных PubMed, Gene Bank, то есть банк данных генов. И с геном PAX6 есть несколько транскриптов. Опять же, был подробный доклад на эту тему, и здесь важно понимать, что сначала нужно исключить крупные хромосомные аберрации, затем по алгоритму, предложенному доктором Васильевой, действовать в области генетической диагностики. Существуют панели, в том числе Next Generation Sequencing, диагностические панели, которые отличаются по своей точности и цене при диагностике аноридии в различных популяциях. И сейчас важно видеть тот процесс, который мы наблюдаем, встречи различных заинтересованных сторон в одном и том же помещении, либо онлайн. То есть у пациентов есть конкретный
запрос не о том теоретическом значении нонсенс или миссенс мутации в гене PAX6, а как можно восстановить радужную оболочку и есть ли надежда у тех пациентов, для которых лечение на сегодняшний день не разработано и не является разрабатываемым даже на уровне клинических испытаний. Если пытаться охватить мозгом одного человека ту цепочку взаимодействий в эмбриогенезе гена PAX6, то можно рисовать различные картинки и схемы взаимодействия генов, либо представлять их в машинной обработке вот таким образом при анализе литературы по данным взаимодействия различных генов, тормозящего или активирующего характера, или различных изменяющих функций генов взаимодействий. Таким образом, этим слайдом мне хотелось бы иллюстрировать и дать понимание того, что исключительная фокусировка внимания на гене PAX6 может быть не совсем обоснованной в клинических случаях конкретных семей. Этот вопрос будет возможным решить в течение дальнейших лет по мере нарастания точности и доступности тех диагностических методов, которые имеются. Эту базу данных уже озвучивали сегодня доктор Васильева, и этим слайдом я хотела бы обратить внимание на то, что из всего многообразия тех мутаций, которые встречаются и описаны в гене PAX6, имеет смысл обратить наиболее пристальное внимание на те мутации, которые чаще всего обнаруживаются, будь то крупные делецели вставки или точечные замены. Для того, чтобы наибольшим вниманием охватить те области науки, которые смогут затем принести наибольшую практическую пользу тем пациентам, для которых будет разрабатываться определенный вид лечения. Кроме того, такой подход, пациент-ориентированный, позволит меньшими ресурсами достичь большего количества лечебных методик и мероприятий. Резюмируя свой доклад, мне бы хотелось как можно точнее сейчас описать ту роль, которую мы видим в компании «Офтальмик» для помощи пациентам с анорексией. Это решение множества организационных моментов, как то, где проводить генетические тесты, как найти доктора, который занимается конкретным видом анорексии, который обнаружен у пациента, и как наиболее быстрым путем соединить того пациента, у которого обнаружена анорексия, с тем доктором и исследователем, и группой генетиков и биоинформатиков, которые будут вести эту семью на протяжении всего периода до благополучного разрешения этой ситуации. Благодарю за внимание. Спасибо. Вопросы есть? Слово для следующего доклада. Есть вопрос, хорошо.
Спасибо за презентацию. Скажите, а конкретно ваша роль какая в том, что вы собираетесь сделать? То есть ваши возможности именно как офтальмолог? Панель разрабатывается не вами, появляется первично тоже не вами. Ваша роль посредническая только? Да, именно организационно-посредническая. Сейчас Она бесплатная для пациентов? Она платная для пациентов. И сейчас мы работаем над созданием интерфейса. Спасибо. Да. Мне продолжить отвечать? Угу. Сейчас мы работаем над созданием интерфейса, который, в принципе, не очень трудно сделать. Это поисковая строка по типу Яндекса или Google, когда пациент вбивает запрос «мутация, обнаруженная в гене PAX6». Что мне делать дальше? И как в гайдлайнах, опубликованных на сайте NCBI, есть четкий алгоритм, прописанный, что сначала нужно провести диагностику у офтальмолога, и то, о чем сегодня уже говорили, у педиатра и уролога, нефролога, и там тех специалистов, которые связаны с решением диагностических и лечебных мероприятий при конкретном случае изолированной или синдромной аноридии. Я прошу прощения, но мы сегодня выслушали доклады, и предыдущие докладчики некоторые занимаются данной проблемой материально-генетической диагностики в течение 19 лет. И даже им не всегда все понятно. Поэтому я не думаю, что пациентам необходимо отдавать на откуп толкование тех анализов, которые они получают. Они обязательно должны приходить к тому специалисту, который именно этот анализ сделал. Спасибо. Это может быть мое мнение, но вот оно такое. Да, я могу прокомментировать. Я полностью согласна с вами. Но до того момента, пока пациент придет к тому специалисту, который сделает тест и интерпретирует результат, проходит довольно большое время. И нашей задачей мы видим сократить это время нахождения пациентом нужного специалиста. Это первое. Второе. Один специалист считает правильным один подход, другой специалист считает правильным другой подход. И истина рождается в консенсусе. То есть у нас нет возможности сравнить эффективность того или другого метода или точность той или другой панели диагностической до того момента, пока не будет проведена валидация, то есть проверка. Часто это требует проверку несколькими разными способами. И опять же, внимание стоит обращать не только на один конкретный ген PAX6, а на тот механизм, который, каскад реакций, который привел к неправильному формированию тех структур, которые могут быть задействованы либо только в глазном яблоке, либо во всем организме. И та скорость, с которой будет описано и понято не одним человеком, а человечеством, тот механизм развития болезни, который встречается в разных семьях, вот от этого и будет зависеть скорость разработки и лечения для конкретных семей. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, если анализ по методике МЛП не дал никаких результатов, вот есть какой-то точный следующий шаг, что делать дальше? Возможности доступа к врачу, который нам делает анализ, у нас нет, мы в Германии его делали. Я не могу понять, что нам делать дальше. Точечный анализ вы проводили? Нет, мы только сделали по МЛП, но самые, как я понимаю, распространенные гены. Дальше необходимо действовать по алгоритму, например, тому алгоритму, который предложила доктор Васильева. В моем понимании, я бы дальше действовала секвенированием гена PAX6 и тех других родственных и взаимосвязанных генов, которые сейчас доступны. Кроме того, есть тест, который позволяет определить взаимодействие белков в клетке. Вот этот тест тоже нужно сделать.
Any questions? Вопросы? Спасибо большое. Слово для следующего выступления представляется доктору медицинских наук, директору офтальмологической клиники Megavision, члену научного комитета Международного фонда Аниридии, штат Теннесси, США, доктор Джон Фриман.